Привет. Ч ты бегаешь от меня, как черт от Ладана? От тебя... А ты кто такой? Вопрос я тебе задал. Чего ты от меня бегаешь, как черт от Ладана? А ты кто такой? Уже четвертый раз кипаешь Блин. Давай пообщаемся. Прощаю. Что интересует? Первый последний раз смотри, что, прощаю. Что интересует? Кого тебя. Тебя или меня? Ну, я сейчас общаемся о тебе. А, обо мне? А у меня один вопрос, он остается железным. контр вас, ваш, в жопе, почему? Контрнаступление продолжается, оно не закончилось. Это во-первых. Во-вторых, есть продвижение возле Работного. Ну, то есть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Возле не... чего? Это же не будет вот так вот раз и все. Возле чего продвижение? Работное. Это ж, что такое? Населенный пункт Запорожской области. А сколько там численность этого населенного пункта? Да без понятия, я просто тебе говорю, что там есть... Подожди, стой. Ты на знаешь вещи не знаешь, о чем ты говоришь, правильно? Еще раз повторюсь тебе. Возле Работного есть продвижение. А, шаг сделали, это продвижение, по-твоему? Ну, пускай будет шаг, можешь так думать. А, и два назад? Пускай так будет. Да? Ну. Так это ж подожди, это ж не продвижение. Продвижение отрицательное, есть. Отрицательное, слышишь? Продвижение ну, отрицательное. Продвижение есть, Малер заявила, вот. Нормально. Там военкоры что-то там российские писали, что типа кто-то там отступает сработал. Uh, ну, это yeah. такое. Uh -huh. Ну а по твоему мнению, э, вот этот весь контрнаступ вот этого сезона, он как вообще? Оправдал ожидания? Те, которые были ему в феврале, ну с наверное с нового года. Накручены, скажем так. Не, если правду говорят, да, не, не оправдал. Вот. Ну, все понимают, что там сложно, это же война. И все такие ребята по чуть-чуть, по чуть-чуть продвигаются. Слушай, а, так, а для чего тогда врали? Что врали? Ну, подаряк, допустим, для чего врал, что я в Ялте буду в весной уже э, пить кофе на набережной. Для ну, чего он это врал? Ошибся, видишь, бывает. Нет, я говорю, врал. Ты не ошибся. Ошибся, Он Для чего он врал? Он ошибся. Он ан ну, анализ провел, смотри, он провел анализ и ошибся в своих аналитических. Ошибиться можешь ты. Вот. Ошибиться могу я. Угу. А он, э, политик совсем другого уровня, и человек совсем другого уровня. Да. Он не ошибается. ошибается. Он либо врет, либо говорит правду. Нет, так же самое и ошибается. Вот я тебя спрашиваю: как ты думаешь, врал он для чего? Он, он ошиб, ошиб, ошибся. Ошибся? Да. Это сейчас, это сейчас так называется, да? Не, почему? Не только. Ну, я не, не слышал, чтобы Подоляк это заявлял. Хотя, в принципе, крутилась какая-то информация о том, что будет очень легкий э, контрнаступ. Здесь была ошибка, да. Я с этим соглашусь. Ложь. Нет. Давай называть вещи своими именами. Ложь. Это, это ошибка. Ложь. Ложь Очень будет. Полная. Ложь будет. Это когда смотри, заявляешь, что контрнаступ начнется и закончится, когда ВСУ выйдут на границе 91 -го года. Вот, они не выйдут и будет какая-то договоренность. Вот тогда они соврут. Это ошибка, потому что контрнаступ... А как ты думаешь, как это скоро произойдет? Контрнаступление... Вот, а, сколько осталось западу там, да, вот тянуть вот эту лямку? Контрнаступление... Вот знаешь, Поднаминка. Украина сейчас как чемодан без ручки. Его и нести тяжело. И бросить жалко. Вот как ты думаешь, сколько им осталось? Вот на твой взгляд? Да, у нас в принципе все нормально. Самолеты оттягивают, э, запчасти оттягивают толком, э, бронетехнику дают старую. То есть вас просто, ну, ты понятное дело, ты как ты как, ты ж как бы в дамках как ты немножко в Польши там там, ты совсем другая у тебя песня. А вот ну вот земляки которые, ну опять же какие-нибудь земляки. Украинцы, эти бедные, которые сейчас там находятся, это как вообще они переживают эту ситуацию? А? Так ты же тоже не на передку. Ты где-то там на России сидишь и вещаешь, как в принципе и я за границей. Вот. Ну, типа, ты делаешь, знаешь, как. то Я в той стране, которая находится сейчас ты... в конфликте. Ты какие это раз. Сводки. А ты, ты, ты какие сейчас там... находишься в совсем другой стране. Ты какие-то там, там какие-то сводки пытаешься сделать, хотя и вопрос тебя нету на конкретным. Нуле. Нет, у тебя на нуле, вот. А по поводу твоего вопроса отвечу. Э -э, Зеленский приехал вчера в Нидерланды и в Данию. Вот, есть, есть обещание, что дадут нам F16, как только они закон э -э, когда пилоты закончат обучение. Это, кстати, хорошо. А по поводу того, что у нас там нет техники, она старая и так далее. Ну, типа. Если настолько так все плохо со стороны Российской Федерации, если она так говорит, ну так говорите, наши ребята продвигаются дальше. А зачем дальше. говорить? Наши ребята продвигаются дальше. Если... если мы посмотрим Запорожское или Донецкое направление, мы увидим, что ну, там техника подбитая есть, типа Брэдли, есть М113. То есть это нормальная техника, хорошая техника. Да? Да. В Москве э -э была выставка, когда дня два назад, и туда притарабанили всю технику, ну, которая там была подбита в Украине. Ее притарабанили. Машины, там, броники, все, что можно. Вот, все единицы, которые есть. Ты не смотрел вообще, ну, видел, обзоры эти Смотрел? Это же Российская Федерация научилась в Украине. У нас вот сейчас на Хрещатике поставили полностью уничтоженную Россию. Смысл в чем? Я ж тебе не про то, что технику поставили. Ты состояние ее видел? Видел, видел. Машина с изношенной резиной. То есть это уже она бэушная была. Это раз. Uh -huh. э, Старая еще 60-х, 70-х годов, вот эти машины американские, это просто вообще катастрофа. Uh -huh. Какие машины американские? Слушай, ну смотри, я э, врать не буду на, на, об названии. Можешь зайти на канал Илья Свиридов Он делал полный обзор, полный обзор всей техники. Uh -huh. Заходишь, смотришь и обсираешься просто э, юшкой так, что аж просто э, дупы горят. А там, бела, там горят. была подбитая техника. Чего подбитая техника? Ну, подби военная техника была подбитая. Так, а, а ее же и выставили подбитую? Я вот удивляюсь, а как так во время военных действий на каком-то автомобиле были стертые э, колеса? Это получается что? Это это тех... получается... Эта техника участвовала в боевых действиях? Дали ПУ-шную технику, это не тех... новую, не с нормальной резиной, uh -huh. а потасканную 60-х годов. С, с Вьетнамом еще, после Вьетнама законсервировали и потом дали. Блин, вот ну... это одно единственное объяснение. Удивительно, просто ребята, которые едут на передок, они едут на нормальных автомобилях. Российская Федерация... это. А тебе в Польше виднее, это... да? Тебе тоже, я вижу, виднее. Это Нет, знаешь, то, как, А для чего ты так говоришь? Это история брёшь, о подбитии Леопарда. Только попали чуть-чуть не в Леопард, а в комбайн когда-то. Ты врешь? Ну пускай так будет. Я же не пытаюсь себя переубедить. Ну, смысл тебя переубеждать. Если ты сидишь где-то там на России и ссылаешься там на какого-то там блогера или кто он там, что он, какую-то там технику. Открой сейчас YouTube, впиши. Подбитая российская техника на Хрещатик». И посмотри, большущая колонна, уничтоженная вашей техники. Ржавая, разбитая, полностью. И, в подожди. Я ж ничего не говорю, что есть. Вопросов нет. Подбитого много техники, я, я, я ж не против, ради бога. Но mm. смысл в чем? То, что поставили сейчас. Это э, результат того, что поставляли, поставляли все западные страны вместе с США вам для вашего контрнахрюка. понимаешь? Контрнахрюка. И все кричали, что техника хорошая, хорошая, ничего хорошего там нет. Техника, И все. Техника хорошая. А вот то, что обещают, э, подожди, а про самолеты, ты вот думаешь, это, эти несчастные там самолеты дадут, они что-то сделают, какую-то... Как он? Вундервафля будет новая или как? Во-первых, будут сбивать больше воздушных целей, когда вы стерете и система ПВО не успевает. ПВО на басс... там насыщено так, что э -э -э она он Давай, давай ты не будешь перебивать, я тебя выслушал. Во-вторых, радары на F-16 намного э -э ну, больше, чем радары в сушках ваших. Вот, и можно сдалека сбить или воздушную цель, или, уважаешь, э -э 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 самолетик. И в-третьих, ну, типа, будут чаще наноситься удары по позициям российской армии, тем более, что самолет F-16 может наносить удар поза зоной действия системы ПВО российской. Это, ну, вот ответил я тебе по поводу F-16, а ты мне ответь, каким образом... Подожди, на... стой, парирую, подожди. Можешь парирую. парировать, смотри, я хочу задать вопрос по поводу... Ну, я сначала парирую, а потом вопрос. Ну, давай, а, давай. давай так, время нас с тобой рассудит, правильно? Ну, вот и все. Будут ли они эффективны, эти f16 или нет, правильно? Сейчас пока это просто пустозвон. Ты сейчас просто говоришь свои догадки, свои мысли, правильно? Как и ты, в принципе, да. Ну правильно? Ну как и ты. Ну, ты ответил правильно. Ладно, или нет? Учусь у тебя. Все. Не надо учиться. И смотри, нас время судит в этом плане. Понял. Все окей. Мой вопрос: что делали Давай. танки Т-65 на фронте? Так. Ну, а где ты их видел? А от дивись, зараз ми зайдемо на Орікс, І так, друзі, секунда уваги. Ви просили, я відкрив це новий канал з влогами. Переходьте та дивіться. От назва каналу Михайло Медведєв. Також посилання залишу в описании під цим відео. Ти ж 60 или я точно скажу, Здесь є фото, відео, підтвердження, все що нужно. Так Т55 А, Т54, Т55, Т-62, Т61, Т62 М, Т62 М, Т62 МВ, Т64, Т64. Возьмем, например, тот же самый танк Т-54. Посмотрим на него. Посмотри, пожалуйста, какими снарядами он, он стреляет. Так, не-не-не, меня интересует, что делает техника, у который, которой. О, о нашел. Это у нас получается что? Та-55 был уничтожен 05 23 то есть он был уничтожен совсем недавно. Есть вот фото и есть еще вы вот, против даже Покажи фото, а ну-ка, давай. Зайди на Орекс, я тебе не покажу сейчас фото. На Орекс зайди. Я не покажешь, да? да? Ну, зайди, я вот подписчикам как раз таки показываю, открыл. И еще У -у -у. гриль вы туда, вот на Та-72 вы гриль ставите. И вот здесь гриль есть. Что эта техника делает на поле боя? Т-55. А когда он его произвели, интересно. Так, Т-55. Слушай, а ну, выполняет, наверное, свое, свое действие, которое она должно выполнять. А, понял. Ну, вот смотри, отвечает так, как и ты. Техника, которая, которую нам поставили, как ты говоришь, в плохом состоянии, выполняла свои условия. Если смотреть, если если, со, если со неправильное слово совсем. Если, если вот эта техника, которая попала как трофей российской армии, была подбита, это лишь означает то, что экипаж вышел то. Одна страна, одна страна. Условно, воюет против... Сколько вам помогает государство? Ну расскажи. Ответи. Ну не вам, ладно. Ты в стороне немножко. О, Сколько нет, помогает нет. Украине государство? Одна Украина воюет против 86 субъектов Российской Федерации. Совсем неправильное сравнение. Бриниш. Правильно, правильно. Ну как не? Манипулируешь и в Мобилизация идет по всей территории и всех 86 субъектов. Вои... А сколько в Украине Военный... субъектов Воен... да. Военные заводы у вас по всей территории Приешь, Российской вот Федерации. Блин, вот а ты реально конкретный пропаганда. Вот я тебе честно Матери. говорю, ты реально конкретный э, пропаганда. Я НАТО, и оно не воюет. Оно, оно, нам дает технику. А вы так мобилизируете я, всех. Так Шоктейн я спрашиваю конкретно, сколько стран помогает Украине сейчас? Э, в антипутеровской коалиции 50 стран, если не ошибаюсь. Вот вам поставляет вооружение 50 стран. Правильно? Не Ну, не вам, блядь. Непра... Неправильно. Украине, Украине поставляет вооружение 50 стран. Неправильно. А сколько стран? В антипутлеровской коалиции состоят 50 стран, есть те, которые помогают вооружением, а есть те, которые понимают, Скажи, на твой взгляд, э, на то, что ты знаешь, сколько стран помогает? Давай посчитаем. Польша, Соединенные Штаты Америки, Швеция, Нидерланды, Дания, Франция, 6. Италия. Португалия, наверное. Нет, Португалия. не Португалия, Португалия минус 2. Испания, восьмая. Так, Румыния, нет. Хорватия. Словакия, Словения, нет. Ну, то, что я без, знаю, Словакия и Словения, То, что то, я знаю. Либо Чехия, либо Словакия. Отправили, а, по-моему, танки туда. Да, Чехия. А? Вот еще Чехия. Вот, Чехия, десятка. Блядь, друзья, я тебя вот сейчас, вот, клянусь, блядь, у тебя, твои слова надо просто разбирать. Вот твои бросы, твое вранье, его реально надо разбирать. Ты на задал вопрос, я посчитал то, что я видел на глаза. Вот. Возможно, а, да, еще есть, возможно, еще есть какие-то государства, о которых я не сказал. А, вот подписчики пишут. ЮАР. Подожди, подожди, подожди. Нет? Подписчики пишут. Япония, Португалия передала три танка. Эстония, Литва, Латвия. О, видишь. А, ну по Португалия получается, да? Да, три танка она передала, видишь. Ну, подожди, ну ты не на помощь? Нет, так я же тебе говорю, додаю в количество. Я всех не знаю. А, а не знаешь? Да, не ну, знаю. из 50 примерно сколько, на, на твой взгляд? Ну, я же тебе на только что понимание. ответил то, что я пересчитал. Ну, половина, 20. Нет, я... смотри, ты же пытаешься предполагать, а я тебе говорю, я посчитал то, что я слышал и видел, все. Ну ты на пальцах уже 15 только сказал. 10, еще 10. Плюс 3, ты 5. же ты только что считал вместе со мной, мы остановились на Чехии, она была 10 Ну и подписчики тебе еще там 3 или 4, ну, плюс 0. Так, а в чем вопрос? там Они будут помогать. Мы же не будем стоять с копьями, с камнями, чтобы бросаться. Нам будут давать так технику, не, чтобы да, мы вас да, уничтожили. Не говори за себя. Ты не говори в собственном лице, ты немножко неправильно выражаешься. Меня учить не нужно, а мы продолжим диалог. Нам будут давать технику, чтобы мы уничтожили. Вот. Вот я себе рассказываю, что одна страна условно, условно воюет не с одной Украиной, не с одной Украиной, а с комплексом, огромным комплексом, которые помогают вам. Понимаешь меня? Если у нас появляются танки, они появляются от того, что безысходность заставляет ставить их вместо арты. Это раз. А у вас, дай боже, что дали. Факт. Так я тебе говорю, одна Украина, одна Украина со, своим, со своей мобилизационной силой воюют против 84 субъектов Российской Федерации. Эти субъекты, вот эта частичная мобилизация, контрактники, они едут с 86 субъектов Российской Федерации. Танковые, Сколько волн было в мобилизации в Украине? Танковые заводы и так далее. Две волны. Две волны. А она сейчас закончилась или нет? Как, как нет, не, не закончилась. То есть она сейчас идет де факто? Она есть, да, есть. Идет, да. Две э -э, не сколько не мобилизировано э, мужчин в Украине на данный момент? Как ты думаешь? Без понятия. Без понятия, да. да? Так, а почему ты тогда говоришь А и не говоришь Б? Что А и Б? Я тебе говорю о том, что смотри. Сколько одна, было мобилизации одна украина, в России? Одна маленькая Украина воюет против 86... -ти... Сколько было мобилизации в России? Ну как вы можете проводить мобилизацию, если у вас нет военного положения? Нет, ну подожди. Ну, частичная нет. это частичная мобилизация. Частичная мобилизации нету в Конституции такого понятия. Я, что нету, это понятно. Но Она нет. была или нет? Частичная мобилизация продолжается. Да? А где? А ты посмотри на официальном сайте Kremlin.ru на документ, который. Когда, как заявили СМИ, что якобы она закончилась, но Путин не подписал этот документ. Слушай, ну из тех, кого я знаю, я э, никого не слышал, чтобы кого-то не это меня и не интересует. Я тебе говорю о том, что частичная мобилизация А я тебе говорю о слове людей, которые и Она продолжается. Которые видят это все. Частичная мобилизация а у вас, продолжается. Ну, э, э, извини, в Украине. Оно так, такое дармоедство идет, что ребят хватают на улице за жопу и потом садят на танки и ведут в пехоту в, в штурмовые эти, как из части. Понимаешь меня? Ребят, это ребятам мобилизации, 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 мобилизации. она не, разное слово совсем. Ты же в, в Украине это в, в Украине никогда не было. Откуда ты знаешь, это живодерство. Откуда ты знаешь, что в Украине? Живодерство у вас происходит откуда сейчас. Откуда ты знаешь, что в Украине произошло, если ты там никогда не был? Заходишь на любой телеграм канал. На ту же самую, на вашу труху, понимаешь меня? На вашу ту же самую труху и заходишь там? и смотришь. Что там? Понимаешь меня? Что Как а, в Одессе, в том же самом Киеве эти военкомы дармоеды, понимаешь uh -huh. меня? Гребут на улице всех подряд. А на танках кто ездит? Ты-то понимаешь меня? Ты-то там, там поешь как соловей в стороне, да? Кто на танках ездит? Что, Потому что я ни одного человека не увидел, кого на видео словили, чтобы он ездил на танке. На, на чем ездить? ты говоришь, там их забирают и на танки сажают. Зачем ты врешь? Ты же это не видел. Так подожди, если у вас э, настолько все за жопу взято, что те телефоны забирают, там он даже да, не родственникам позвонит, а родители, родственники потом выбивают его с военкомата. Есть видео, даже это раз. А второй, э, если он оказывается на нуле, как, как, какая у него связь? Он на нуле сразу не оказывается. Зачем да? ты врешь? Если да? что, мобилизация в Украине неделька времени, мобилизация, неделька времени. мобилизация, познакомиться с пацанами, с такими мобилизация же, мобилизация в Украине еще с 2014 -го года идешь, но ты соврал, сказав, что их словили на улице и они сразу на танках едут, не? Абсолютно верно. Смотри, Абсолютно верно. повестки дают, вот проверяет, смотри, проверяет на улице э, данные человека. Ну, ТЦК, в принципе не имеет на это право, полиция имеет полнейшее право. Вот, если с полицией это происходит, это в принципе, ну, на законном основании проверяет сперва прописку. Если а это, вот эти видео, как, когда если, их крутят, если, рук, это давай, что? давай я закончу. Если человек, например, по военному положению переехал с одной области в другую, он должен был прийти в военкомат и заявить, что он изменил прописку. Если они этого не делают, им просто вот на улице выписывают повестку. А то, что есть видео, где ТЦК превышает свои полномочия, я как и все украинцы с этим не согласны. И хорошо, что у нас есть люди, вот которые снимают это на видео и вот. И что делают? Работают на право человека, на правозащиту. Вот. Потому что есть некоторые м -м, ребята, которые во время, во время Подожди, военного положения превышают это свои понятно. полномочия. Так вот, я Подожди. же тебе ответил: ты соврал, ты соврал, нет, Закончи, тут, нет. За, э, закончим монологство. Это все пустословие. Ну Ты, ты, ты не рассказываешь, что вот, да, снимают туда-сюда, а это поля, борются. Ну, вот этих же, которых скрутили и забрали, они-то уже все там. Они-то уже там. Покажи мне хотя бы одно видео, что они уже там. Слушай, ну э, ты это знаешь и без меня. Нет, тебя, раз. Там, тебя там нет. Твои нету. подписчики, У -у -у. твои зрители, они это знают и без Все меня. Пишут, это два... Все пишут, что Понимаешь ты очередной меня? балабол. Вот покажи все, мне видео. Смотри, смотри, вы знаете, что у вас смотри, происходит тебя нет во первых такие, в Украине, тебя Это нет во первых на нуле, и ты утверждаешь, что они там. Но перед этим ты мне сказал, как ты можешь судить, если тебя там нет? Так а зачем ты тогда балаболишь, Сам себе и противоречишь. Когда их крутят бедолаг, понимаешь меня, крутят бедолаг. А... Видно, и по их родственникам, когда Подожди, это... где, где я видел? В Одессе, по-моему. В Одессе родственники, когда вы выбивали э, оттуда, он говорит, он... мне сказали, что неделя э, я здесь типа, нахожусь, а потом через неделю я пипил, да. А... Это... Бах, вот по солидарам это было, короче. Это было еще черти когда. Понимаешь меня? И даже видео есть с это это несчастно. Ну, смотри, не понимаешь меня, смысл в том, что определение... эти все похождения военкомов они не закончились. Понял. Ты вот рассказываешь мне, боремся, боремся, мы боремся, украинцы да. борются. А по факту похождения этих военкомов они ж не закончились. Ну, так потому что военное положение... Воен... положение. Они когда начались с бахмута. Военное положение. Они идут до сих пор. Военное положение в Украине. А, военное положение, да? да? Ну подписчики тебя выбрали э, кликуху Балабол. Который сам противоречит, сам противоречит своим словам. Сперва говорю, что тебя там нету, ты откуда можешь знать, что ты судишь. Сейчас сидит мне рассказывает, их там крутят, через неделю они уже там на танках ездят. Ну так ты балабол, сам противоречит своим словам. Заходишь и смотришь видео с Одессы, когда родственники выбивали этого бедного военно военнослужащего. Так он же не, был, не ехал на танке. А ты сказал, как, что, а ты сказал что их... Крутят и отправляют, и они уже на танках едут. Конечно, на Брэдли. А Брэдли для кого поставляли? Сам себе и противоречишь. Человека, которого Брэдли, скрутили, его же и родственники отбили. Вот для него, для этого бедолаги с Одессой как раз Брэдли поставлялись. Так ты же сказал, что через недельку. Нет, логика у тебя не работает еще с начала нашего диалога. Когда ты сказал, что если тебя там нет, то судить не нужно. Вот логика тогда твоя и закончилась. Начинаешь... Плыть и выплывать, как окружак, у тебя не получится Ээ, это. Дай мне, будь ласка, відповедь продолжу, ты с этим балабалом или а нет? А, все? Сдували я я да? просто уважаю время э, людей, которые меня смотрят. Если мне попадается просто додик, вот задаю просто вопрос подписчикам, продолжать или нет. А, ну, Василь, понятно, понятно. не Катерина, не кто там? не, не и беги не... дальше. Не, Скипай, так я дальше. выложу, смотри, я выложу завтра наш разговор на YouTube канале. Зайдешь посмотришь. Давай. Давай, Завтра в 15.00 за московським рівнем. Біді, бідіть. Давай, давай. Балабоу. Дякую за перегляд. Якщо ви ще друзі не поставили вподобайки, ставимо. Також вам нагадую, що кожного дня о 21.30 за Києвом у нас на цьому каналі в Ютубі йдуть прямі ефіри. Так що я запрошую всіх.